Кому не безразлична судьба королевской династии в Англии, тот со спокойной душой может смело выдохнуть. Кейт Миддлтон, она же герцогиня Кэтрин, благополучно родила наследника престола. А это значит, что новорожденный становится третьим в очереди на британский престол. Как объявил городской Глашатай, это мальчик, это король. Ее королевское величество и ребенок чувствуют себя отлично. Так что уже можно перестать волноваться за самочувствие представителей голубых кровей. Главное, что Кейт справилась сама. Вес младенца составил 3 килограмма 790 грамм. Жители Англии уже вовсю начали отмечать его рождение. Ребенок, в свою очередь, будет носить титул «Принц Кембриджский», а называть его будут «Его Королевское Величество». Имя же будет объявлено в течение недели. Жаль, сам малыш вряд ли понимает, что родился в нужном месте и что ему светит. Но это не главное. Новоиспеченный папочка не скрывает своей радости, как, впрочем, и дедушка малыша. я и моя жена очень рады по поводу рождения нашего первого внука. Это невероятно особый момент для Уильяма и Кэтрин. Мы так рады за них и за нашего мальчика. На публике малыш может появиться совсем скоро. Вместе с мамой его выпишут уже сегодня. Молодая семья перед отправлением домой выйдет на ступени больницы и попозирует перед фотографами. И начнет воспитывать своего совсем юного наследничка. А учитывая продолжительность жизни всех претендентов на корону и их количество, маленькому принцу придется ждать ой как долго.